почему такой размер как раз собак, даже меньше. Попадаться начнет. Ты чистенький белоснежный козленок. Какая разница, какой, какого цвета козленок? У него же нет рог еще, рожка. Ну, зуба. Чего только не увидишь, пока едешь. После 3 часов понимаешь, что расчет на скорый марш-бросок в объятия матери природы не удался. Наша московская летконенька продолжается. И уже хочется и есть, и пить. С одной стороны, так медленно ехать очень занудно. А с другой, чтобы купить фрукты и сок, можно даже специально не притормаживать. И Варя сказала: Варь, ты хочешь пить? Да? Пойду пожалуй. Давай. Малыш, подержи. Подержи. Хорошо, он видите, пока в хорошем настроении. Mm-hmm. Чего, бананчик, воды? Да. Там? Найдешь. Все, вырвались. Мы с женой, конечно, устали, но бывало и похуже. А тут дети и поспали, и перекусили, к даче подъезжают вполне бодрые. А так как вся поездка ради них, чтобы вывести за город, чтобы цвет лица поменялся с серого на розовый, чтобы росли здоровыми, то и мы довольны. Хорошо то, что хорошо кончается. Белоснежный козленок. Какая разница, какой, какого цвета козленок? У него же нет рог еще, рожка. Ну, зуба. Чего только не увидишь, пока едешь. После 3 часов понимаешь, что расчет на скорый марш-бросок в объятия матери природы не удался. Наша московская летконенька продолжается. И уже хочется и есть, и пить. С одной стороны, так медленно ехать очень занудно. А с другой, чтобы купить фрукты и сок, можно даже специально не притормаживать. И Варя сказала: Варь, ты хочешь пить? Да? Пойду пожалуй. Давай. Малыш, подержи. Подержи. Хорошо, он видите, пока в хорошем настроении. Mm-hmm. Чего, бананчик, воды? Да. Там? Найдешь. Пейте, молоко.
ребенку? Сейчас, ребеночка. Откроешь сам, ладно? Да. Сочищи. Все, вырвались. Мы с женой, конечно, устали, но бывало и похуже. А тут дети и поспали, и перекусили, к даче подъезжают вполне бодрые. А так как вся поездка ради них, чтобы вывезти за город, чтобы цвет лица поменялся с серого на розовый, чтобы росли здоровыми, то и мы довольны. Хорошо то, что хорошо кончается.